Добрый день, дорогие друзья. Меня зовут Анатолий. И у меня есть желание коротко с вами вместе поразмыслить на тему генетика. И слово генетика означает науку. Э -э, на мой взгляд, э -э, конечно... Развивающийся потенциал, может быть большой, имеющий, но не, объясня... не объясняющий ничего из духовного мира, а только пытающийся все объяснить на уровне генетики, то есть передачи от родителей определенных задатков для их детей. И сегодня очень много людей которые находятся в обольщении, рассуждают примерно таким образом. Ну, здоровые зубы, это же генетически. Хорошие волосы. Это же тоже генетически передаются все. Или они есть у одного из родителей, или их нету. Но, на мой взгляд, может быть я ошибаюсь. У Бога не было при создании этого мира задачи, чтобы по генам передавалось что-либо. Бог, Он всесилен. И ограничивать Его возможности в передаче здоровья. Или даже когда, скажем так, оба родителя больны гепатитом С и рождается здоровый ребенок, что часто происходит в жизни, врачи и генетики объяснить этого не могут. Есть много чудес, действительно, которые генетика объяснить не в состоянии. Если взять это все обосновать, то получится, что развитие генетики оно идет как бы уступами, шаг вперед шаг назад или два вперед- два назад. но не буду мудрствовать на эту тему, скажу просто свое мнение. Генетика не в состоянии объяснять ни происхождение здоровых зубов у человека, которых даже не чистит. И не в состоянии объяснить, почему у, у двоих близнецов, у одного из них очень хороший волос, а у другого а, он а, нехороший. И еще очень-очень многое, потому что духовный мир, и его влияние генетика не знает, и даже не определяет, и не может туда войти. И видимый мир – это мир генетики. Это когда под микроскопами, с помощью анализа, кожного подкрова ДНК, крови пытаются объяснить научными способами что-либо то, что не поддается объяснению. А этого очень-очень много в мире и слава Богу, потому что суверенный Бог, он наверняка не хочет, чтобы люди двигались и осваивали другие планеты, на мой взгляд, пока они не освоили даже своей собственной, которую они разрушают, калечат, портят. И это вот мое мнение. Что думаете вы по поводу генетики? Желаю вам Божьей милости и благодати. До свидания.